have some phrase. В Рамаяне есть одна фраза. Our Lord Ramchandra do everyday yagya. Что Господь Рамачандра, Господь Рама делал каждый день ягьи. Every morning he wake up 3 o'clock. Каждое утро он просыпался в 3 часа утра. His Guru Maharaj wake up 3:30 o'clock. Его же гуру просыпался в 3:30 утра. And Lakshmana, brother of Ramchandra, he wake up before Ramchandra. А Лакшмана, брат Господа Рамачандры, просыпался еще до того, как проснется его любимый брат Рама. I'm telling this story because like our devotees like in India have nowadays in this time when we start a yagya 9 o'clock, but different country have different time. Maybe some country have 6 o'clock or maybe 5:30 o'clock. Yes. Я рассказываю вам эту историю для того, чтобы вы понимали, как сам Господь рано просыпался в его этой земной жизни, когда он пришел сюда. Потому что ягью мы начинаем всегда в 9 часов индийского времени, 9 часов утра в Индии. Но я знаю, что вы все с разных стран, и у кого-то это 6:30 утра, у кого-то это 5:30 утра. И кто-то не может встать это время, да? Угу. So, my dear, you are present every day in yagya. It means there is a Lord Ramchandra's mercy and his blessing. Without his blessing, people cannot do this job. Yeah, this is a yagya. Yes. И вот кто приходит на эту ягью, кто просыпается, говорит Гуруджи, это 100% благословение Господа Рамачандры, потому что у вас есть сила воли, вы можете подняться в это утреннее время и сделать эту ягью. То есть вы действительно есть последователем Господа Рамачандры, есть его преданными. First. And это первое. Second, like in all over the world, without God's mercy is nothing. Yeah? Во всем мире без милости Бога нет ничего возможного. Только по милости все осуществляется. Правда же? Even we have a like breathing. Даже если мы дышим, каждый наш вдох. God gave us like according our karma, breathing also is counting. Yeah. You in this life, you will have only this breathing. This breathing will be finished, then you will die. Это тоже по задумке и по милости Бога, да, каждый наш вдох и каждый наш выдох. Когда прекратится наше дыхание, прекратится вот эта жизнь. If you like not doing some your good karma, you like going to be as like a lazy, sleeping. So it means just you wasting your time. You wasting your breathing. You know? Если кто-то из вас развивает в себе ленность, да, лень, позволяет себе поспать с утра, не подняться, не вычитать свою джапу, не прийти на ягью, когда это можно. Это что обозначает? Это обозначает, что вы тратите свое время, тратите свое дыхание впустую. Вот здесь проведенное время, которое отведено вам. Sometimes everyone is lazy, yeah? Иногда мы все западаем в эту лень, каждый из нас. But if we compare to like in spiritual practice or in sleeping,
which one is much good? You can imagine. Но если вы только сравните себе, что лучше, духовная практика или поспать, вы можете себе это представить, правда же? Сделайте выбор. When people like when people like wake up early in the morning, yeah, and they do some spiritual practice, then they felt some divine energy more than that they were sleeping, yeah. Yes, of course. И, конечно, те люди, которые просыпаются утром, которые сразу же делают духовную практику, ну, сразу же имеется в виду после омовения, после всех правил предписаний, которые у нас есть, они получают очень много духовной энергии. Им хватает этой энергии на весь день для того, чтобы осуществить очень много служения Господу. И если это сравнить с тем, что вы спите и думаете, что вы получите, вы так отдохнете, получите очень много энергии, то это даже рядом не стояло, да, то есть это даже не идет в сравнение. We cannot compare to sleeping with like a spiritual practice. Мы Spiritual даже не practice можем when you сравнить, will говорит wake up Гуру early in the Махарадж, morning. что такое спать и что такое заниматься духовной практикой. То есть это несравнимые даже понятия, потому что духовная практика, ну, превыше любого нашего такого отдыха, в кавычках, как мы думаем, что мы отдохнули или что мы набрались сил. Нет, это иллюзия, это заблуждение. Morning time, we spend our 1 hour in like a meditation, like yoga, chanting, and some spiritual job. Yeah. So all day Yes. we have like a freshness in our body, freshness inside our soul also. Like some kinds of like divine energy and some divine happiness have inside to us. We done something in our today. Yeah. Otherwise, every day we are doing the same. Like what we doing? Nothing. И вот достаточно всего одного часика, да, потратить утром на духовную практику. Будь то медитация, будь то ягья, будь то ваша личная джапа, когда вы читаете ваши молитвы, ваши мантры, и вы ощутите этот прилив божественных сил, эту энергию, которая наполнит вас, и вам достаточно будет на этих энергиях продержаться весь день и делать все ваши дела, которые вы запланировали. А в противном случае, говорит Гуруджи, что получается? У вас и сил нет для того, чтобы это делать, и время будет потрачено впустую, и вроде бы вы поспали, но чувствуете себя и разбитым, и сил не хватает для того, чтобы сделать что-то. Все делать вовремя — это тоже есть наш долг, да, то есть как бы наша обязанность людей, потому что время — это тоже Бог, и мы должны с уважением относиться ко времени. То есть для каждого дела есть свое время. Есть время для молитвы, утреннее время, брахма-мухурта, да, когда особенно благоприятно заниматься духовной практикой, и легче же вам будет в это время сконцентрироваться, да, то есть как бы посвятить себя и свое служение Богу. Yes, Guru Maharaj. So even like I'm 30, you are 40, some is 50, some is 60, some is 70. All their life they have like enough sleeping, enough eating, enough satisfaction of their desire. They always try to fulfill their all desire all their life. But are they satisfied from this everything? I think no, because they not have a like a divine taste, yeah. И сказал Гуру Махараджи, у кого кто-то 30 лет сейчас, да, то есть живет в этом теле, кто-то 40, кто-то 60, кто-то 70, да, из вас. Вы достаточно спите, достаточно едите, получаете удовольствие от исполнения ваших желаний. И скажите, пожалуйста, вы удовлетворены? Нет, удовлетворение не приходит. Почему? Until this time,
also they continue to fulfill their desire. Desire have never end. They always И want вы до more and сих more. пор, до этого времени, до этого своего возраста, в каком вы находитесь сейчас, продолжаете и продолжаете исполнять свои желания, а конца им не будет. Да? То есть это записано в священных писаниях, что человеческие желания, они одно порождает другое. Даже если вы исполнили, у вас обязательно возникнет следующее, и конца и края этому нет. This is our human tendency, what we done bad in this all day, we forget for that. What we done good today, that always we remind, yeah. Мгм. Это тенденция человеческая. Все, что мы сделали плохое в этот день, мы должны забыть, а все, что делаем хорошее, должны всегда помнить, должны именно туда направлять свое внимание, свою энергию. Где внимание, там Because всегда энергия. at the night time before sleeping, we have to think when we are go in the bed and we like taking rest and like feeling very relaxed. That time we have to think what we done from morning till night, yeah. What Yes. we done good, what we done bad, we have to thinking about this. И очень хорошая практика перед тем, как отойти ко сну, когда вы уже в кровати, вы должны вспомнить полностью весь ваш день сегодня, от того момента, когда вы проснулись, от раннего утра, до того момента, как вы уже отходите ко сну, что вы сделали за этот день хорошего, что вы сделали за этот день плохого. Then we felt we nothing do all day, but we done very great and good service, spiritual practice. It will give us power, energy, and strength also, yeah. We Мгм. done very good job. И вот вы можете даже думать, что ничего такого хорошего, полезного вы не сделали за весь день, и только вот этот вот момент, когда вы делали служение Богу, даст вам и понимание, и силы, и веру, что день прожит не зря, что вы это сделали. Это всего лишь 1 час, но это может дать вам такую вот поддержку, что вы движетесь в правильном направлении, что вы все делаете правильно, и что этот день действительно был вами прожит продуктивно. So, yes, I was telling about Lord Ramchandra. Ramchandra wake up 3 o'clock. His Guru Maharaj wake up 3:30 o'clock, and 4 o'clock they started their sadhana. И вот я вам говорил про Господа Рамачандру, который просыпался в 3 утра. In Brahma Muhurta. Его гуру просыпался в 3:30 утра, и потом в 4 утра они начинали свою садхану, свою духовную практику. And when they go to bed, so Ramchandra do lotus feet service of their Guru. И когда они отходили ко сну, когда они уже вечером ложились спать, есть такая традиция ведическая делать служение лотосным стопам своего гуру. И вот Господь Рамачандра делал это для своего гуру. То есть омовение ног, то есть умасливание их разными маслами, благовониями, предложение, может быть, там цветов, могут молоком омывать. Ну, то есть такие вот массаж ног, это тоже обозначает служение лотосным стопам. Мгм. And when Ramchandra go to bed, Lakshman do their lotus feet seva. Джай. И когда Господь Рамачандра, уже после того, как он сделал севу для своего Гуруджи, отходил ко сну, вот это служение лотосным стопам делал его брат Лакшмана для него. And so you can imagine what time Lakshman go to bed and
before Yes. Ramchandra he wake up. И вы теперь представьте себе, вот как служил Лакшмана Господу Рамачандре, если он уходил спать поздно, и перед тем, как встал Господь Рама утром, да, он перед его пробуждением вставал, соответственно, сколько он спал, сколько времени? Be servant is very difficult job in this world. И вот быть If we are слугой doing perfectly, properly, это очень сложная роль в этом мире, быть слугой, да, действительно быть настоящим слугой, когда мы все делаем так, как надо. we tell very like, well, I'm the servant of Ramchandra. What means servant and what means service? Мы все любим говорить, что я слуга Бога, я слуга Господа Рамачандры, но что есть слуга и что есть служение. So, my dear, this is the most important to know about our Lord. We are their followers, we are their like devotee. What Это важно about для нас your всех life? знать, потому что мы здесь все последователи, мы здесь все преданные Господа, да, поэтому для нас необходимо понимать, что есть слуга Бога и что есть служение Богу. Мы должны это знать. Lord Ramchandra is like a very good example for human life. И, конечно же, жизнь Господа Рамачандры — это лучший пример проживания человеческой жизни. And so Lakshman, you can imagine how long sleep Lakshmana. Ну, вы же можете себе представить, сколько спал Лакшмана, как долго он спал, да? Зная, According to Krishna Priya, I don't know. Tell me, please, my Guruji. according you Nandini Radhika, please. Нандани Радха, скажите, пожалуйста, сколько он спал? Я не знаю, скажите мне, пожалуйста, мой гуру. I don't know. Tell me you, my Guru. Just we can imagine, yeah, not like Ramayana have this like Lakshman sleep 1 hour, 2 hours. We can guess. Мы можем только догадываться, мои дорогие, потому что в Рамаяне нет точного времени, сколько спал Лакшмана, но имея вот эти примеры, как он отходил ко сну и во сколько просыпался, да, то мы можем догадаться, что это не так много. According me, 2-3 hours. Согласно, ну, как бы, как я думаю, наверное, часика 2-3 это было сна ночью. Because when Ramchandra go to bed, so Lakshman, what does you know? Потому что когда Lakshman, Господь Рама уходил, Lakshman, ну, что делал Лакшмана? Lakshmana, some phrase like this, Lakshmana not go to sleep, he go to take shower, then go to forest and bring some like wood for yagya and prepare this everything, and he like again come back and take shower and preparing yagya and waiting for Ramchandra. Потому что чем занимался брат Господа Рамачандры Лакшмана, он уходил в лес, да, там находил необходимые дрова для яги, готовил это все, приносил, и перед этим еще принимал омовение душ, и после этого принимал омовение душ. Ну, то есть как бы полностью следовал всем правилам для того, чтобы это было чисто сделано. Вы же знаете, что в любых ведических ритуалах чистота очень важна. Это наш всегда Гуруджи подчеркивает, что чистота — это признак божественности
И это очень важно, да, то есть как бы принять омовение, помыть пол, одевать чистую одежду, да, то есть тогда Господь принимает это служение. И вот Лакшмана этому всему следовал. Плюс еще готовил все необходимое для того, чтобы провести ягью. So many times what happens, Ramchandra not sleep well, what he like do like mm, as like he close his eyes and like Lakshman think that he is sleeping and he go to bed, but Ramchandra not sleep, he close his eyes and like this, yeah. Как бы очень Love, часто, yeah, love of brothers to brother. очень часто Господь Рамачандра не мог уснуть, но для того, чтобы его брат Лакшмана позволил себе отдохнуть, он прикидывался, что он спит, да, он просто закрывал глаза, как бы дышал, как будто бы он спит, для того, чтобы Лакшмана смог отдохнуть. Мгм. Ramchandra is incarnation of Lord Vishnu. Вы знаете, Господь Рамачандра — это инкарнация Вишну, Lakshman is the incarnation of Shesha. а Лакшмана — это инкарнация Шеша, вот этот вот большой змей, на котором Shesha snake. большая змея, змей, на котором возлежит в океане Господь Вишну. In Treta Yuga, in Satya Yuga, you will see picture of Lord Vishnu. He is sleeping inside the ocean in at the snake, yeah. He's sleeping, Lakshmi Yes. doing sweet seva, and some snake is like on his forehead. You will see this Мгм. picture. Вы видели эту картинку, которая изображает Сатья-югу, когда Господь Вишну возлежит на большом змее, как на подушке, и эти капюшоны тоже защищают его, да, то есть как бы он, Вишну спит на этом змее в океане. And in Treta Yuga, this Shesha come in because before he like doing his service, because Vishnu is like using their body and sleeping in their body, and this like same he come in this Treta Yuga as their brother and serving to him a lot. И вот Господь Вишну как бы пользовался таким служением Шеша, этого змея, потому что использовал его тело мягкое, да, то есть как бы полностью возлежал, спал на этом змее. Поэтому в Трета-югу Шеша явился как брат, родной брат Господа, как Лакшмана, и продолжал свое служение Богу, продолжал свое служение Господу Рамачандре. And Mother Lakshmi changed their form and she become Sita. И мать Лакшми поменяла свою форму, пришла как мать Сита в Трета-югу. Okay, and next Ramchandra, like when Lakshman do their lotus feet seva at the midnight, late night, so Ramchandra told to him, please go to sleep, and he told, I want little bit more. Ramchandra told, I'm your big brother, you have to obey to me. Then he told, okay. И тогда, когда брат Лакшмана, брат Господа Рамачандры делал ему служение его лотосным стопам, делал массаж, омовение стоп перед сном, Господь Рамачандра говорит, иди спать, достаточно. Он говорит, я хочу еще немножко. Он говорит, я твой старший брат, ты должен меня слушать, иди спать. And in Dwapar, he changed his form and he become big brother and Yes. told to Ramchandra, I not obey you. You obey me. I'm your big brother. И тогда в Двапара-югу, когда Balaram. да, он явился как Баларама, старший брат уже, старший брат Кришны, он сказал, я теперь старший брат, теперь ты будешь меня слушать, да? So
many times he did a lot of service to Krishna, but sometimes Krishna stopped him and he told, listen, keep silent, obey me, I'm your big brother. Но Кришна все равно ему говорил, останавливал Балараму и говорил, ты должен. Krishna told to Balaram that he need to No, obey him. Balaram? Balram told Krishna, I'm your big brother, you Ага, will все-таки obey me. Баларам. In Я your думала, last что он, life, что you он не were my посмел big бы brother, такого I сказать. obey you. Yes. Что Баларама говорил Кришне, я твой старший брат, ты должен слушаться меня теперь. Мгм. So, yes, this is like God's Leela. I'm Это telling лила this Господа. because like our people wants to sleep, not Я wake это up in the сказала, morning потому что again. наши люди So любят please, my поспать, dear, не просыпаются рано утром, позволяют себе немножко отдохнуть в это время. so not like eating and sleeping. Что эта Better жизнь try не to только be для as того, Lord чтобы Ramchandra, есть и спать. Подумайте об him, этом тоже. obey him, wake up early morning, sleep late night. Постарайтесь просыпаться утром, отходить ко сну пораньше, да, тогда вы выспитесь. Not sleep late night. Like when people generally sleep, go to bed and 10 o'clock, then they can complete their like their body relax until 6 hours is enough for sleeping. Yeah. Yes. И смотрите, если вы уходите ко сну, отходите ко сну в 10 часов вечера, говорит Гуруджи, тогда в 4 утра вы можете проснуться спокойно. Просто необходимо сделать, немножко сместить, да, то есть такое свое расписание, распорядок дня, вот, и тогда без труда, без каких-либо усилий можно проснуться пораньше. According Shastra, divided this 24 hour in 4 parts. И вот согласно шастрам 24 часа в сутки необходимо разделить на 4 таких, на 4 части. 6 hours for like spiritual practice. 6 часов для духовных разных практик. 6 hours earning money. 6 часов для того, чтобы мы зарабатывали деньги, то есть поддерживали себя, занимались артхой. And 6 hours you have like free for serve to our family, friends, eating, and 6 your часов like generally job. для наших ежедневных, обычных наших дел, которым мы занимаемся, то есть поддерживать нашу семью, заниматься детьми, встречаться с друзьями. Сюда же относится принятие пищи, то есть то, что мы делаем для себя. I'm not telling like you have to spend your like 6 hours in spiritual practice, but no, cannot 6 hours. So please try to spend 3 hours, 2 hours, 1 hour, less than 1 hour. Give to God every day, my dear. If you Я, give конечно, like не 1 могу hour вам a day, сказать, что 6 so часов вы должны here заниматься you духовной will spend практикой, 360 hours for God. This is very good. потому что достаточно заниматься 3 часа, 2 часа, час и даже меньше, чем час. Это уже будет оценено и очень хорошо. If you have some problem, come in yagya. So please find 1 hour for like a chanting mantra and some do meditation. Think about God. Find some time for reading some books, some holy books, some spiritual books. Or you are busy, so you can read some like listen some lecture. Like spend every day 1-2 hours for God. Yeah. Вот я говорю вам, что вы должны 1 час, 2 часа каждый день посвящать Богу. Это не обязательно должна быть ягья. Получается, приходите на ягью, но вы можете делать любую другую духовную практику, которая у вас получается в данный момент. Да? То есть это могут быть чтение мантры, это могут быть чтение священных писаний. И если вы очень сильно заняты, и у вас не получается ни одно, ни второе, ни третье, вы можете слушать лекции, когда вы заняты, да? То есть или просто памятовать о Боге.
постоянно свое внимание, свою концентрацию направлять туда. Okay, no matter, not spend this time for God. You can like give this time 1 hour for your soul, because this 23 hour you're giving to your body, sleeping, eating, earning money, is all satisfaction of for your body. What you give for soul? Nothing. So please, this 1-2 hour spend for your soul also, my dear. И вот постарайтесь хотя бы 1 час или 2 часа посвятить своей душе, потому что все 23 часа остальные, да, вы посвящаете своему телу. То есть когда вы едите, когда вы спите, когда вы зарабатываете деньги для того, чтобы поддерживать это тело. Поэтому достаточно 1 часа в сутки посвятить своей душе, и вы увидите, что вам понравится. Okay, my dear, be happy, be healthy, try to do our best. Jai Shri Ram. Будьте счастливы, будьте благословенны. Джай Шри Рам. Jai Shri Ram. Делайте все то, что вы можете сделать.